Ну, смотрите, вы не это. А по-русски это что такое? Сейчас. Скайт. Кто-то сказал. Срыв. Као. Као это когда эта черточка тоже приветствие. Так же? Перевернутая чашка. Да. А здесь две. Читаем снизу. Значит, инь и два ян, да? Нет. Как перевести? Срыв. Срывание. Срывание. Так, да? Ветер срывается, да? Имеется, да, как ветер там, из последнего. Почему нижняя Иневская, что захват был, с точки зрения руки, если рассматривать, прежде чем сдернуть. Ну, имеется в виду срывание, да, срываю. Я вот сразу не ломлюсь, я смотрю, на момент срывания я ищу, где что, и пункт добавляю. То есть я уже сместил, когда я понял, что, ну, или колено вышло за пределы его, у нас упражнение будет, кстати. Видите, колено сместилось, это его энергетическая оболочка, она уже не в равновесии. Если я медленно это смещал, то вот здесь я уже сдернул, потому что, или наоборот, здесь, смотрите, ушел туда, вот, и вот здесь уже сдернул. Ну, понятно, да, что вы вначале иневской чертой ищете, а потом проходите. Ну, вроде переговоров, если в бизнес-процессе. Вот точно так же, давай посмотрим. Говори как, сам скажи. Нет, опять-таки идет какой-то диалог между рядами и нейтральными. Дальше как это происходит? Если мы говорим, что ле это активность, да, постоянно, звук или еще что-то, то в этом случае ветер это наоборот такое затухание, например, да, и потом опять-таки проявление уже активности получается так же. Но смотрите, получается же, что вы в ситуации находитесь тогда, когда лист почему-то вышел, да, что ситуация какая-то была, и вы этим движением срываете. Хотя по иневской черте вы были, не забывайте, у вас вверх две яновские черты активные. То есть вы прячете иневской чертой, непонятно, я схватил нежно, в этой нежности я провел, центр сместил и сорвал. Вот. Если мы на уровне чего, переговоров говорим, да? Нащупал вкус, не дергаешь готов до тех пор, пока ты не нащупал конкретно этот. То есть мы смотрели, разговор у нас идет ровно и так далее. И тут я заметил, мне какую-то слабость. Брешь, да? Там. Может быть, брешь просто в разговоре его. Можно за слова зацепиться. Обычно блатные это делают. Вот, в тюрьме, кто отсидел, ну там, воровская тема, они очень друг друга слушают, им же скучно. Вот смотрите, пример того, как в тюрьме сидят, значит, там эти разложили анекдот, да, там банки с чем-то хотят покушать. В это время крыса выбегает, хватает со стола что-то и начинает убегать. Один из них берет, кидает банку, и крыса трупом. Вот. В камере сидят, скучно же, им же нужно стратегемничать. Один говорит, да, а как ты мог? Это же, они же воры в законе сидят, да? Это же наш, говорит, вор такой же. И ты нашего коллегу вора. И что теперь делать? Представляете, это все по понятиям, его могут казнить. Как ты нашего брата, ты взял эту банкой шлепнул, крыша наш брат. А что, говорит, западло было с нами сидеть? То есть получается, я нащупал вот такой момент слабости и говорю тебе, ты что нашего брата там и так далее. Вот. А если ты не успеваешь ответить, видишь, уже да, другая 3 грамма, другой тип энергии, и ты говоришь, а что, мол, западло с нами? А это какой ум надо иметь? Понимаете, да? С привычного ума, который привык работать, найтись. Это же шедевр. Вот подумайте, я понимаю, может не все понимают зоновские понятия, да, что человек сидит, его скучно, они придумали кого-нибудь казнить, да, и предъявили ему, что он нашего брата крысу убил. И как он должен здесь быстро среагировать, чтобы, ну, похоже, да, срываем как ветер, да.
То есть мы нижней чертой у нас происходит как? Мы пушистые. Интонация в разговоре должна соответствовать воде. Спокойно. А потом резкое повышение интонации голоса и срывает. Или надо, можно, если тебе деньги нужно, ты можешь нащупать тему общую, там, что интересно. Нащупал, давайте так возьмем с положительной такой стороны, нащупываем тему. Как у тебя, другое, третье, мы разговариваем, доверительная беседа. Я узнаю твой ресурс, прикидываю, что у меня тоже есть ресурс, что его можно каким-то там моментом объединить, и понимаю, что тебе в этом нужно. И последнее срывание, я привожу аргумент такой, который я понимаю, что он тебе будет выгоден, и ты захочешь его. Вот это и получается, как стихия ветер, вы его используете. Да, то получается... Ты там поддавливал пен, Ань уходил в сторону и концерт сорвал, да? Мне кажется, вот часто мы встречаемся с такими людьми, когда не знаем их, не зная их, вот хотим сорвать сразу, вот как корень. Да, смотрите, и не срываем. это же прикол, в чем получается, что человек, вот мы говорили о мотивации. Разговаривая, он почему-то думает, что он его правильно мотивирует. Это же кино, это смешно вообще. Я помню, у меня начальник, он мне в его представлении, он же из себя исходит, он думает, что мне это нужно, он даже не понимает, что мне это вообще ноль. И он предлагает срыв некий, не понимая, что мне это вообще никак. А почему? Потому что элементарно не чувствует поток. Да, я тебе говорю что-то, даже по потоку видно, что мне это нахрен не нужно. Да, ты не стоит. А он думает, а он же меня не слышит. Человек же слышит себя только. А в диалоге нужно слышать наоборот другого. А что не позволяет? Собственная важность, раздутая энергия, которая тратится на важность. И я вот втираю свое тебе, а тебя я не понимаю, не слушаю. Я же себе в образе мысль, как же, все же умные должны хотеть это. Ну, а ты дурак, ты не хочешь это, ты не знаешь. Или ты по-другому умный. Картинка мира у тебя другая, их много миров. Мир как воля и представление. Но начальник может же на всякий себе случай подбирать прочитайте. людей, Да? Аду, подбирать себе людей именно по тому, что именно он хочет, как он видит их, стимулирует. Это сразу, когда берет человека на работу, да, вот именно этим и Ну, стимулирует. смотрите, подбор И у него все подберутся такие, которые именно там только на деньги, там, да, их можно стимулировать. Или только там, Ну, они же могут или такого не может быть. Нет. Подбор, стратегия по подбору кадров, это, конечно, другая часть, смотря. Ну, тебе элементы надо набирать. 5 первоэлементов нужно набрать. Все должны быть у тебя. Конечно, все. Один должен быть такой, один, об этом один имеется в виду. Предприятие у тебя расширяется, значит там будет еще один будет земля, который представляет такой. Таких же много. В советское время отдел кадров какой-нибудь отставной военный на пенсии, еще с каким-нибудь ранением или хромой у нас такой. Вот такой он весь, вот каждую бумагу здесь подпишись, такой фундамент. Кто-то такой, люди весь этот ходит постоянно. Вы везде, вот вспомните, где вы работали, там все эти 5 элементов наберутся. Мы сейчас сегодня все будем 83 грамма. Я не знаю, платить предложу. Да. Но Хотя бы мне кажется, пробежать. это было бы хорошо Пробежать очень для просто, всех, да. потому что, ну, это для всех Да, сложная да. тема, особенно тех, кто Какие новенький. виллы, честно говоря. Как неохота. Сделайте правильно. Все. Это рабочим. Все есть это. Ладно, Просто предложите. еще бы 6 хотя бы как базово разобрать, мне кажется. Давайте. Можно вопрос? Да, конечно. По поводу вот этих 5 основных элементов. А руководитель тогда каким элементом должен быть? Руководитель, когда вы 5 первоэлементов, вы себе подбираете 5 элементов. Вы не можете там быть огнем, водой и так далее. Вы находитесь по отношению к ним вне этого. А вообще желательно находиться, уже выходить на уровень, допустим, 8. 8 вы тоже не являетесь пеном или кем-то. Вы находитесь, смотрите, мы же сказали, что 2 сферы крутятся. Вот я нахожусь в состоянии пен, 3 грамма прокручивается, и ко мне работник, проблема, или отдел, или проблема какая-нибудь. Финансирования нет, другого третьего. Я к этому отношусь сегодня, как элемент воды. Прокручивается, пришли, это было ко мне, зашли на заседание по финансовой части. Ты пришел по, условно, там, по дисциплине, что-то не получается. Я уже в другой 3 грамма находился. Вот.
это руководство правильное, оно современное, потому что строится на базе сферы, внутри вписанный треугольник. Вот схема, она вот такая. А все, что происходит, и все бизнес-проекты, которые сегодня учат, до сих пор он находится в системе пирамиды. Пирамидальная схема управления, кто все знают. Начальник, пошли замы и так далее, и так далее, и так далее. В Макдональдсе не так. Ну, может, я не знаю, как сказать, линейный. Там директор сможет стоять за кассой, если этот не успевает, и даже уборкой заниматься. Ну, она, смотри, это, я не знаю, честно говоря, вот так приблизительно слушала. Это, как Матвей говорит, вполне Не, может одна быть, что линейная. линейная. Линейная вертикальная, а одна из горизонтальной, когда все Да, всем вот, занимаются. да.